Друзья, всем привет! Ну вот и лето пришло, так скажем. 28 градусов, завтра 30, послезавтра 30. Ну, в общем, погода, что ни на есть, летняя, самая настоящая. Вот начало июля, и, ребята, пришла погодка. Резко упала вода вообще за 2 дня буквально. Вот тут даже по линиям смотрю по пляжу. Вот вчера она здесь была, позавчера, ребята, она вот там была. А 3 дня назад пляжа вообще не было. То бишь, прям видно очертания. Выбрался по фидеру, ребята, приехал рано. Небольшой ветер, ну, понятное дело, день. Еще время только 2, начало 3. Я уже на месте, я уже связал монтажи, отмаркировался, нашел бровочки. В общем, хочу, ребят, сегодня прям жестко покормить, половить, посидеть. В общем, у нас впереди целый вечер, вся ночь, ну и утро. Понятно, сейчас будем закармливать, будем ловить мы, возможно, небольшую там густерку, плотву, может, какую. Ну, к вечеру зато уже будет все готово, ребята. Прикормки взял в достатке. В общем, можно будет бросать в 2 фидера и порыбачить. Наконец-то, ребят, наконец-то уже. А то, блин, вроде лето, ну тут то вода, то это никак все не давало. У нас такая река, ребята, не широкая. И так она с течением. Кормушки всегда 80-90, сотки висят. А еще когда вода прибывает, тяга увеличивается. Ну вообще дурость, короче. Так что пришло, ребят, времечко. Сегодня на лайте, прям в легенькой энцефалиточке, в шортах позагораем, короче. Хотя многие скажут, куда загорать, и так черный весь уже. Ну, в общем, давайте начнем, ребята. Задача половить леща, подлещика некрупного, плотву и, в общем, замутить в автоклаве. Хочу попробовать новый способ, новый рецепт. Короче, ну, в дальнейшем, в общем, поглядим. А так, давайте начнем. Поехали. Так, чем сегодня будем, ребята, угощать? Чем будем накрывать на стол? Так, ну, кукурузку, это в прикормку. Это насадочная, бондюэльная, она более ну, да ну нафиг, горошек взял. Да ты, блин, постоянно у меня это проблема. Постоянно проблема, ребята. Беру горошек, ну, они рядом стоят, не смотрю. Ну, короче, придется выбирать что-то из насадочной здесь. Это более дешевая, она не такая плотная. А вот бондюэль, как раз она вот плотненькая на насадку. Блин, ну, горошек так съедим, сами тогда что, ладно. Италикс, универсалочка. И вот новенькая, ребят, карпомания, клубника. Вода уже потеплела, причем хорошо у нас, кстати, в деревне уже купаются сегодня, смотрю. 2 пачушки. Опарик хороший, крупный такой, смотрите, ребят. 10 пачечек взял. Меласка, свекла, патока. От карпомании тоже. Ну и стандартно, ребят, это пшено. Как база. Как база это пшено. Вот такая шайбочка. Так, ладно. Это все потом. Бахнем сразу клубнички. О, какой запах классный. Четко пахнет. Так, это сразу не выбрасываем, ребят. Он в пакетик. Раз. И нормально. Так. Италикс бахнем. Универсалочку. Ух, ветерок-то задувает такая. Блин, и тут она без щеки. Ладно, так вскроем. Ох ты, сломал, блин. Ничего себе. Без щеки, видите, неудобно, ребят. Хреново дело. Я что-то нож не взял. Точнее, забыл положить. Все, хана ножу.
Прям с водичкой. Чуть-чуть покоцал. Ну да ладно. Ну тут, видите, есть чека. А здесь, блин, нету. Ё-моё. Вот вроде да мелочи, ребята, а уже неудобно. Нож у меня висит на штанах, блин. Не забыл положить. Ну потом, если что, буду брать на насадку. Ну, вроде есть. Можно что выбрать. Блин, как я лоханулся-то с горошком. У меня, кстати, не впервые, ребят. Стоят они там рядом. Я что-то в магазин ходить вообще не могу. Хап-хап-хап. Не читаю, там не смотрю срок годности. Так, отлично. Ну и миласки бахнем. По идее, с водой, конечно, надо размешивать ее. Ну вот так. Все, ребят, эту пачку пока оставим. Хватать не будет. Добьем. Вот так вот. Сейчас сначала размешаю и начнем увлажнять. Так, ну что, можно, в принципе, начинать, ребята. Закормочные я никакие не делаю, потому что сейчас все равно куча перезабросов будет. Мелочь будет клевать, скорее всего. И закормочные я делаю. Как обычно, патерностер, ребята. Поводок сантиметров 70-80. Флюрокарбон 16. Вот такие крючочки, 6 номер. Овнар красный. Кормушка пуля. Фидера, ребята, у меня кайдовские 360, 150 грамм. Ну, в принципе, все по-старому. Так, ну что, тут на опарика зарядим, тут на кукурузку. Посмотрим, в общем, что сейчас, что будет поклевывать, на что. Опарыш, конечно, красавчик, мощный. Так, 4 штучки. Вот так вот. Пойдет, пойдет. Все. Тут у меня кормушка 80, левый 90. Ну, потому что все равно тяжко-то есть. Опа. Положили. Сейчас посмотрим, как вот стал. На точке где-то метра 3, ребята. Глубина метра 3. Так, а эту на кукурузку бахнем. Лодочки бегают, ходят. Так, у нас первая ребейка, ребята. Оп. Густерочка. На опарыша. Не большенькая. Ну, на живца вот таких. А так будем отпускать пока. Не надо нам. Потом попозже, ближе к вечеру, поставим. Дежурная на опарыша, на кукурузу молчит. На опарыша, ребята. На опарыша пока поклевочки.
А на кукурузу молчит. Очередная у нас густерочка, скорее всего. Ну да. Густерочка стоит. Это уже хорошо. Вот живет самый то. Поехали. Вот так сейчас мы и подзакормим, ребят. Этот, наверное, тоже, скорее всего, поставим на опарика. Что-то на кукурузку тишина. Пару поклевок было, пару потяжек. Да и ветер, блин, не дает. Пару потяжек было. Поставим мы тоже опарика. Давайте, друзья, кваску. Ваше здоровье, я уже кваска убил, вон, допиваю. Вот это поклевка, ребята. Вот это, скорее всего, провис. Скорее всего, подлещик провивал с кваском. Да, хороший был подтяг. Не знаю, видно было, не видно. Это уже поклевка наша была. Блин. Прозевал. Ну, бывает. Ну, что-то вроде как половим сегодня. Прогнозы-то нормальные. Хороший был подтяг. Аж провис. Ну, это подлещик. Это его манера так делать. Блин, опарыши, конечно, кабаны. Хороший опарыш. Мощный. Опа. Вот так вот. На левую. На опарика. Что там, ребят, котлета, наверное? Ну да. Вот, смотрите, далеко долго ждать не пришлось. Говорю, подтяг был. И, пожалуйста, сразу. Вот котлета, что? Автоклав. Что, садочек придется, ребят. Садочек придется разложить-то. Раз котлеты начинаются. Ну, на тут тоже была поклевка. Провис. Подошли, видать, подлещики. По 5 кормушек закинул. Вот, пожалуйста. А вон сюда к лодочке заряжу. Вот так вот. Ну, наверное, и подсачник достанем, раз такая пьянка. Новый подсачник. Лариса Юрьевна задарила. Два с половиной метра. Такой, ребят. Опа, вот такой. Раз, два. Уже можно доставать
Не знаю, вроде где-то на Валбересе взяла. Такой. Сейчас мы его бахнем сюда, чтоб уже мало ли. Вот так вот. Ветер, ребята, боковой, блин. Шнуры вот так в дугу. Поклевку не понимаешь. Ну да ладно, чё. Вечером посидим нормально. Успокоиться. Сегодня тепло, ребята. 20 вроде ночью. Тут, походу, подвесло у нас кто-то. Кто-то есть. Густёвочка. Маловатенько. Отпускаем. В общем, ребят, что, в принципе, пойдет. Все хорошо. Мне кажется, вечером выкормим кого-нибудь. Более-менее. Но пока, ребят, что, сейчас быстренько покидаю кормушки, покормлю. Ну, мелочушка, понятное дело. Пока ветер, ребята, в общем. По штук 10 сейчас бросим. Под музычку поехали. Правильно? Правильно. Place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. And I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. I don't have to plan it, I can go change my fate. You won't understand it, all alone, that's okay. People I can't stand them, they don't want me to change. Keep me where I'm standing, and I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. And I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Так, друзья, какая-то рыбка бахнула. Только-только перезакинул. Поклевочка. Непонятно, такая зверская поклевка. Неужели подлещик? Ух ты. Угу. Наш пациент, ребята. Что, будем обновлять подсачник? Опа, есть. Есть, ребятки. Ух. Ну такой, я вам скажу. За килограммчик-то есть. Вот он. Муса, ребята. Так. Аккуратно. Не спешонька. Вот он. Чисто в губу, ребят. В аккурат. Тот бы не ушел. Пробил я ему хорошо губежку. Крючочки-то вон какие маленькие. О. Ну, полторашка будет, ребят. Фух. Ха-ха. Красава. Первенький. Фух. Первый сезона. Лещ. Фух. Мощно. Ну что, ребята, поздравляйте. 16-12. 4 часа хапнул. Изрядно подкормил. По кормушек 10 бросил. Ну и вот, лещ уже начал суетиться, крутиться. В принципе, солнце еще высоко. А ловить можно нормально. Прикормка, значит, работает. Все нравится. Хорошо. Такой, не желтый, конечно, но уже нормальный. Пойдет. Байкеры гоняют, блин. Деревня недалеко, а слышно. Слышно хорошо. Ветерок, ребят, так не успокаивается. Подсела, наверное, уже. Висит какая-то, наверное, густерка очередная. Та-та-ра-та-та, та-ра-та-ра-та-та, та-та-ра-та-та, та-ра-та-ра-ра, та-та-ра-та-та, та-та-та-та, та-та-ра-ра-ра. Нет, шакля, ребят, прикиньте. Охренеть. Ну, на точке уже, короче, есть все. Сороги пока еще нету. Вот шакля это. Короче, блин, мути нагнал уже нормально. По прикормке. Все. Точка закормлена. Все, ставим на щуку. Только как раз вот нужно густеру, потому что шакля не пойдет в заброс, она слетает. Надо густеру под хребет, под плавничок. Опарыши, конечно, лютые у меня сегодня, блин. Ну какие. 3 опарыша и хорош. Что там? Кто там? Где там? Ой-ой-ой. Не путайся. Не надо. И раз. Оп. Дома. Все, готовлю удильники. О, сходу. Не успевает еще упарыш на дно упасть. Уже долбят в толще воды, там, наверное, жуть что творится.
Ну ладно, сейчас приготовлю. Пока, наверное, через кормушку буду кормить, чтобы сильно тоже не надо закармливаться. Хорош на вечерок пока уже. Первый претендент, ребята, за щукой. Поехали. Вот, ребята, у меня тут грузила сотка. 0,3 поводок, сантиметров 30, и стандартный поводок с тройником. Опа. И вот как раз под спинку, здесь хорошее у нее твердое место, она здесь держится. Вот так. Потому что заброс она слетает. Ладно, пробуем. Головлик маленький. Так, друзья, ну что, все, в принципе, на вечер готово. Точка закормлена. На щучку поставил тоже. Так, посмотрим. Ну, блин, ветрище не дает рыбачить. И как будто бы там обещали ночью дождь какой-то. Непонятно, пронесет, не пронесет. Тучки, смотрю, уже какие-то идут. Вот не хотелось бы попасть под дождик. Так, мы что, поймали уже одного. Ну, понятно, вся рыбалка, ребята, вечером. Я говорю, приехал так, что-то рано. Сам-то понимал, что на санцепёке сидеть такое себе. 6 час. Вот. Ну, сейчас дождемся вечерка, посмотрим, как погодка будет. Надеюсь, ветер успокоится. Потому что, блин, вот так шнуры невозможно сидеть. Что-то сидишь, что-то дернуло, и непонятно, шнур провисает, так бац-бац достаешь, а парыши уже нету. Вот. Ну и подуспокоилось что-то. Так, что-то сначала интенсивно густера. Сейчас верхоплавка долбит с перемешку с густерой. Ну, пореже уже стало. В общем, ждем вечера, ребята. Там поглядим. Лишь бы нас не зацепил дождь. Блин, неохота попадать под этот дождик.
Короче, такие дела. Солнышко, друзья, уже повернулось. Ну вот, блин, там точки какие-то идут облачка, блин. Не знаю, лишь бы не затянуло меня. Обещают, как будто дождь. Не знаю, посмотрим. Поехали. Yes. Опа. Густерочки, густерочки, густерочки. Так. Тут тоже кто-то долбит. Трактора приехали. Сенокос. Сенокос, ребята. Тут тоже, наверное, густерочка. Нет. Верхоплюйка. Зараза. Тут верхоплюйка. Блин, у них рот такой мощный. Глотают они, конечно. Здрасте, блин. Ну все, друзья, наконец-то пережили зной этот. Солнышко садится. Красота. И ветер успокоился. Фонаря качаю. Только перезабросил. Опа. Сорожка, ребят, первая. К вечеру повыскакивала. Повыскакивали, походу. Ну, не крупненькая. Не сказать, что крупная. О, сорожка. Ну все, солнышко садится. Солнышко садится. Все, друзья, наконец-то. Встречный свет пережили. О, тяжеловато, конечно. Когда приехал, вот здесь солнце было. Вот так. Фу, ну все. Может вздохнуть так. Ну сейчас, правда, влезут комары, мошка. Солнце садится, это стабильно. Вот. Но пока в шортах, пока вроде терпимо. Так немножко покусывает. Нормально. Днем слепнень, вода, а вот солнце садится, мошка, комар.
Ну, пока ничего интересного. Перекидываю. Мелкая плотва, густера, плотвичка сейчас попалась. Короче, будем ждать, ребята, будем периодически забрасывать. Просто, видишь, понту нету, он не дает, он только забросил, она опять пим-пим-пим. Но она сейчас периодически должна уже отойти, все равно мелочь. Уже что-то как-то... Странно, почему-то подлещик не подходит. Ну, вообще его нету, ни ладошника, ни покрупнее, ни поменьше. Когда леща поймали, вот до этого поклевка была, потом небольшой попался. И провисы были, это были как раз вот стайка подходила, видать. Но почему-то на точке нету его. Будет, не будет, не знаю. Но остается только поглядеть. Сейчас, в принципе, можно и поужинать уже. Ну да, через полчасика, наверное, перекусим. И уже можно будет сидеть, так скажем, ждать. Немножко потемнеет. Красота. Красота, ребята. Ой, тяжело, конечно, в пекло. Ой, жарко, как не люблю я жару. Не мое это. Так, братцы, ну что, война войной. Обед, как говорится, по расписанию. Сегодня взял такую горелочку. Вон, канонадит, блин. Мелочь, надоела. Решил я покушать. А покушаем мы сегодня, ребята. Так, яички есть, сырок, колбаска. Хлебушек. Так, есть сливоч, ребята, и взял кашку я гороховую. Вот это наша тема. Сейчас как бахнем и посвистывать будем. Тут на носу, как у меня, как столик. Так. Да ладно, что ты там дергаешь? Зажигаем. Ух ты, фига. Кусается, ребята. Жарко. Газовые темы опасные, блин. Так. Кашу в автоклаве делал гороховую. Наверное, многие видели. Сейчас просто на сливоче, ребята, ее разогреем. И будет пушка петарда. Блин, нож забыл сегодня. Приходится этим воспользоваться. Крышки дырявлю сразу. Так, насквозь. Потому что все равно использую потом только новые. Понеслась, ребята. Душа в рай. С копченостями. С мяском. Только разогреть и все. И по красоте. Каша, конечно, получается отменная, ребята. Кто бы что ни говорил, но гороховая прям мне нравится. Банки не выбрасываем. Банки нам в обратку пойдут.
А. Сейчас как покушаем. И жизнь наладится. Не клюет лещ. Может ночью, может утром. С вечера подходили. С ветром, конечно, произвел все поклевки. А так красота, чё. Всем приятного аппетита, друзья. Кто сейчас кушает, собирается. Ничего, то, что я с набитым ртом с вами пообщаюсь немножко. Комары повлазили. Сейчас штаны одену. Вот так кайф, тепло. О. Блин, огонь, ребята. Вкуснятина. Вот так для походов, да? Баночку раз. И все. И мило дело. Тут там шумит. Дергает. Вообще, уважаю, конечно. Не зря приобрел. Втянулся в эту тему. Нам очень нравится семей. Быстро, удобно, классно. И свое. Красота. Ну что, будем ждать, что? Сегодня настроен прям жестко. Если надоест, конечно, в 11-12 можно лечь спать. Я, правда, ни спальник не взял, ни подушку, ни коврик. Постирать все отвез и забыл, блин. У меня водки коврик, есть куртка, можно укрыться и нормально будет. Вот что, ничего лишнего не надо. Ну, можно было еще овощи какие-нибудь, у меня там огурец есть. Ладно. Такие дела, ребята. Неплохие, но термоядерные, ребята. О. Фух. После вкусного обеда по закону Архимеда, чтобы жиром не заплыть, надо вкусно покурить, да? Фу, ребят, напитонился, не доел. Ну, банка цельная для одного это прям много. Это ужин и завтрак получается. На двоих самый то. Хотя это даже не пол-литра, а 450. Не доел чуть-чуть. Жарко. Кушать неохота. Сейчас такое пить, только пить. Так, ну что у нас? Времечко. 10 часов, ребята.
10 часов. Что, посидим до 11, покидаем. Если нифига толку, то, мне кажется, ночью затишье будет. То до часу, с 11 там, до часу можно покемарить. Чтобы утрянку отстоять. Нормально. Ну и так хоть, чтобы, потому что утром начнет вот этот, я уже знаю. Лучше час-два, как дальнобойщики, поспал, и все, и тебе потом по кайфу. Хорошо, спокойно. Утром нормально досидишь. Блин, вот с вечера подходили и все. Не знаю. Закормился я уже порядком, ребят. Я уже, ну, у меня есть еще, конечно, но, блин, я уже нормально пораскидал-то. Щучка молчит. Тоже что-то. И на фидер нифига не цепляется. Обычно сидишь вот эти трам. Подлещик там зацепился, гусерка, она его бац. А тут вообще на точке нету щуки. Ну как-то так, в общем. Такие дела. Давайте сейчас часик интенсивно попробуем пошвырять, может выйдет. Вроде как густера перестала. А может пойдет. Ехаем. Пока еще белые ночи. Классно еще, не надо никакого фонарика. Можно балдеть. Не знаю, конечно, как на камеру, но мне вообще идеально все видно. Шикарно. И комарье, ребят, повылазило. Вдруг откуда ни возьмись. Трясогузка еще тут рядом. Всю ночь будет сейчас крякать. Ну, тыркает что-то, тырк. Сейчас такой всплеск еще был. Аж выпрыгнула. Курносая живет здесь тоже. Я на фидер ловил, да. Еще причем здоровую такую. С Юриной были. Кто-то смотрел, как мы ее тащили. Труба, блин. На 18-й поводок-то. Что-то подсело, блин. Тырк. Сорожки, кстати, стали попадаться. Мелкие. Ничего интересного. Ой. Комарики. На воздушном шарике. Да, сидит там уже кто-то. Тыркает, бля. Блин. Комарье, блин. Комарджуба. Костерка. Вот весь такой, ребята, пакет. Вся такая. Не крупнее, не меньше. Блин, придется спиральку, ребят, подвесить. Поджирать начали. Как не в себя, блин. Что ты там, где ты там? Все равно получше будет.
Даже покрупнее, ребята. Котлетный вариантик уже. Такой с ладошку. Он у меня тут валяется. Они глотают, блин. Все равно достаешь. Немножко ковыряешь не там, где нужно. Чайки сидят, они уже вон тут ждут. Ой, блин, надоело, ребята, таскать ее. А опарыша перевожу только. Вон, это тоже звенит опять. Пойдем, наверное, отдохнем. Все-таки я сегодня уже с 2 часов, так-то бы посчитать. И хухры-мухры уже просидел-то. Весь ветер переждал. Солнце все. А кто это так пляшет? Интересно. Нет подлещика. Подлещика нет. Ну, я надеюсь, утром. Потому что в этом месте конкретно я сколько раз здесь был по сезону. Вот с вечера, ночь тишина, и вот утром бывало намного даже лучше. Намного даже лучше подлещик выходил. С часу, с 2 где-то. Ну, с 2 вот где-то примерно. И до рассвета, до 5. Тоже рыбалка интересная. А сегодня прям в 4 вечера хапнул интересный. И все. Подлещик. Чуть-чуть покрупнее. Какие-то пошли. Не знаю, может выйдет, выкормлю. Может выйдет. Хрен знает. Шикарно, ребята, штиль. Давно такого не наблюдал. Класс. Там такие облачка интересные. Прикольно. Да, тишина, ребята. Молчат фидера. Но это, в принципе, понятно. Ночью бывает всегда такое. Будем дожидаться утра. Пойдем, наверное, кайфанем-ка мы. Примем горизонтальное положение, как говорится. Немножко спина отдохнет. Здорово, мать. Привет, замечательный человек. Поставь будильник на 2 часа. Поставь будильник на 2 часа ночи. Сделано. Будильник на 2 часа ночи. Отдыхайте. Смотри, чтоб леща не проспал я. Смотри, чтоб я леща не проспал. На этот вопрос я не отвечу, потому что не очень разбираюсь. Ну, конечно, куда тебе, бля. Мы играем в ассоциации? Если нет, то разговор у нас, но очень странный. Давай отдыхать.
дом. Летаешь тут. Набей. На, бей. Сейчас забьют. Ну, что-то, дубль давай еще. Ребятки, доброе утро. Ну что, все-таки я не кимарнул. Пару часиков. По будильничку встал. Все шикарно. Как раз с горизонта солнышко встает. Проверил фидера. В общем, тут гусерку, тут подлещик. Ну, небольшой ладошник. Ну что, попробуем. Может, что с утра будет. Погнали. Кайфовое утро, ребята. Тишина вообще. Ну, вчера лег, конечно, комары меня одолели. Честно скажу. Час просто вообще лежал, отбивался от них. Вот потом немножко уже ближе к часу, наверное. Вот пошел в небольшой туманчик, и комар вообще исчез полностью. Вот тогда было хорошо уже. Вот как раз и поспал. Время 2:30. Начинаем. Посидим. Посидим, посмотрим. Походу подсела уже, блин. Кормушка еще не успевает умываться. Так она уже подседает, блин. О, пол кормушки у меня еще, блин. Не вымыла даже. Да. Интересно. Не знаю, может кукурузку зарядить? Как вы думаете, ребята? С утреца. А давай-ка мы кукурузку зарядим. Может, какой-то понт будет. Может, будет какой-то понт. Поехали. Резь. Готово. О, ребята. Они опять здесь. Ёк-макарёк. Нет. Что-то не то, ребят. Как-то не то. Я, походу, буду слетать с клипсы, скорее всего. Я, конечно, никогда этого не делаю, стараюсь. Но здесь надо экспериментировать, потому что рыбалка заканчивается. Я этот, наверное, ребята, удлиню и буду кидать чуть в сторону, потому что там свал чувствуется дальше. Именно правее. Не так, а вот там. Скорее всего, мы так и будем делать. Стою недалеко от деревни, ребята, и вот такая хрень приплыла. Бутылка пивная. Здесь немножко подкручивает у меня. И за ночь периодичности видно проплывают бутылки, ребята. Какие-то
разные пакеты. Видно, что это не старые, а свежие. Выше по течению деревня моя. Совсем недалеко. Я хотел передать большой привет молодежи, вот именно, скорее всего, потому что ночью хулиганят, выпивают и вот кидают с моста. И вот потом всякая хрень плывет. Неужели это сложно забрать с собой или что? А недавно был выпускной, ребята. Я как раз был на реке. Ну, картина такая, знаете, видно, что свежие бутылки шампанского. В общем, дети закончили школу, пришли на речку отмечать и, выпивая шампанского, выбрасывали его с моста. И бутылки плывут просто. Я наблюдаю эту картину, что вот видно, что розовое шампанское. Какой пример. Ужас, конечно. Понятно, что вам до рыбалки, может, и не дело, но для природы хотя бы. Дети закончили школу. Там же и девочки тоже. Как-то вот так. Сереги, Сереги, Сереги. Сереги, Сереги, Сереги. Так, кукурузу не хочет. Кукурузу не хочет. Опарыша бьет. Жестко убивает. Сала у меня нету, есть пенопласт, но пенопласт, мне кажется, свою роль не сыграет. Ладно, что, добьем ведерко, ребят. Так, будем сворачиваться. Дело наше маленькое. Наше дело маленькое.
такой выезд, ребят, получился. Не всегда, когда четкое начало, хороший конец. Не зря такая поговорочка есть, и так и получилось. Выходил с вечера. 3-4 поклевки лещевых точно было. Я прям видел вот эти провисы. С ветром не получилось. Вот он был на точке вечером, ребята. Как только стал вот стартовый закорм, он подходил. Мы одного поймали. И все. И вся вот эта мелочь, она надоела. Я не знаю, я ее выкинул, наверное, килограмма 3-4 точно. Вот эту густерку. Щуки на точке не было. Ночь теплая, хорошая. В общем, первая рыбалка, ребят, по более-менее в такой в нормальной воде, так скажем, небольшая, прогретая, хорошая летняя вода. И это у нас прошел целый месяц, чтобы как-то что-то начинать. Ладно, ребят, впереди будут выезды, будем искать, будем пробовать. Проверили точку. Сегодня она не дала, завтра она дает. Это всегда было так. Так что как-то так. Все, ребята, давайте. Я домой, берегите себя, на связи. Поехали.